Санек, да как же так-то, а? Как же так? Переходил дорогу на красный свет. Ой. Вот и результат. Ой. Считайте, что легко отделался. Могло бы быть и хуже. Ты и это правило, как улицу переходить, не знаешь, Санек. Знаю, но забыл. Но не выполняешь. Я ему говорила, учи Сашеньку правил дорожного движения, а он некогда, некогда. Некогда. Ну, теперь... У него будет время достаточно, чтобы выучить правила дорожного движения. Может быть, послушай песенку светофора? Давайте-ка послушаем песню. Стоит на перекрестке с давних пор. Стоит на перекрестке с давних пор. Он всем известный светофор. Он всем известный светофор. Вас от опасности ограждает, заранее вас предупреждает. Нас от опасности он ограждает, заранее он нас предупреждает. Вот зажегся красный свет, всем известно, хода нет. Вот зажегся красный свет, всем известно, хода нет. С вами так условимся, желтый приготовимся, а зеленый говорит, путь открыт, совсем открыт. С вами так условимся, желтый приготовится, а зеленый говорит, путь открыт, совсем открыт. Понятно. А если нет светофора? О, а если нет его, то дорогу можно перейти по подземному переходу. Ага. А, пойдем, Сашенька. Пойдем. Осторожно, Сашенька, не беги. Осторожно. Погляди, не станет ясно, здесь подземный переход. Под дорогой безопасно продвигается народ. Я водитель и гроза. Я стою у перехода, нажимай на тормоза. Понятно. А как правильно переходить дорогу? Ха, как правильно? Дорогу так переходи. Сперва налево погляди. Налево. А половину как прошел, направо погляди, дружок. Направо. Дорогу так переходи. Сперва налево погляди. А половину как прошел, направо погляди, дружок. Понятно. Ну что, Санек, ты все запомнил? Все запомнил. И обещаю, что никогда не буду нарушать правила дорожного движения. Вот и славненько. Помни, на дорогах трудностей так много. Помни. Помни. На дорогах трудностей так много, помни. На дорогах тысячи машин, помни. Перекрестков сотни на дорогах, помни. Наш спектакль правила учи, правила движения должен каждый знать и без промедления. Правил повеления должен выполнять.